Трельченко Егор. Читаю отрывок из рассказа Виктора Астафьева «Стрижонок Скрип». Стрижонок вылупился из яичка в темной норке и удивленно пискнул. Ничего не было видно, лишь далеко-далеко тускло мерцало пятнышко света. Стрижонок испугался этого света, плотнее приник к теплой и мягкой маме Стрижихе. Она прижала его крылышком к себе, он задремал, угревшись под крылом. Где-то шел дождь, падали одна за другой капли, и Стрижонку казалось, что это мама Стрижиха стучит клювом по скорлупе яйца. Она также стучала перед тем, как выпустить его наружу. Стрижонок проснулся от того, что ему стало холодно. Он пошевелился и услышал, как вокруг него завозились и запищали голенькие стрижата, которых мама Стрижиха тоже выклевала из яиц. А самой мамы не было. «Скрип!» — позвал ее Стрижонок. «Скрип, скрип, скрип!» — повторили за ним братья и сестры. Видно, всем понравилось, что они научились звать маму, и они громче и дружнее запищали: «Скрип, скрип, скрип!» И тут далекое пятнышко света потухло, стрижата притихли. «Скрип!» — послышалось издалека. «Так это же мама прилетела!» — догадались стрижата и запищали веселей. Мама принесла в клюве капельку дождя и отдала ее Скрипу, первому стрижонку. Какая это была вкусная капля! Стрижонок Скрип проглотил ее и пожалел, что капля такая маленькая. «Скрип!» — сказал он. «Еще, мол, хочу!» «Скрип, скрип!» — радостно ответила мама Стрижиха. «Сейчас, дескать, сейчас!» И опять ее не стало. И опять стрижата тоскливо запищали, а первый стрижонок кричал громче всех. Ему очень уж понравилось, как мама Стрижиха поила его из клюва. И когда снова закрылся свет вдали, он, что было духу, закричал «Скрип!» и даже полез навстречу маме, но тут же был откинут крылом на место, да так бесцеремонно, что чуть было кверху лапками не опрокинулся. И каплю вторую мама Стрижиха отдала не ему, а другому стрижонку. «Обидно», — примолк стрижонок Скрип, рассердился на маму и братьев с сестренками, которые тоже, оказывается, хотели пить. Когда мама принесла ножку и отдала ее другому стрижонку, Скрип попытался отнять ее. Тогда мама Стрижиха так долбанула Скрипа клювом по голове, что у него пропала всякая охота отбирать еду у других. Понял стрижонок, какая у них серьезная и строгая мама. Ее не разжалобить писком. Так начал жить в норке стрижонок Скрип вместе с братьями и сестрами. Таких норок в глиняном берегу над рекой было очень много. В каждой норке жили стрижата, а точнее ласточки-береговушки. И были у них папы и мамы. А вот у стрижонка Скрипа папы не было. Его сшибли из рогатки мальчишки. Он упал в воду, и его унесло куда-то. Конечно, стрижата не знали об этом. Маме Стрижихе было очень тяжело одной прокормить детей, но она была хорошая мать. С рассвета и до вечера носилась она над берегом и водой, схватывала на лету мушек, комариков, дождевые капли, приносила их детям, а мальчишки, сидевшие с удочками на берегу, думали, что Стрижиха и все стрижи играют над рекой. Стрижонок Скрип подрос, у него появились перья, и ему все время хотелось есть. Иногда ему удавалось отобрать у братца или сестренки мошку, и тогда они жалобно и недовольно пищали. За это Скрипу попадало от мамы Стрижихи, но ему так хотелось есть, так хотелось есть. А еще ему хотелось выглянуть из норки и посмотреть, что же оно там такое, дальше этого пятнышка света. Откуда мама Стрижиха приносит еду и ветряные запахи на крыльях? Пополз стрижонок Скрип, и чем дальше он полз, перебирая с лапками, тем больше и ярче делался свет. Боязно, но Скрип был храбрый стрижонок. Он полз и полз. Наверное, он выпал бы из норки и разбился, как разбиваются такие же вот неразумные птенцы. Но тут появилась мама Стрижиха, схватила его, уволокла в глубь норки и раз его клювом по голове. Сказала сердито: «Скрип, скрип!» И еще по голове, и еще по голове. Очень
рассердилась мама-стрижиха. Очень сильно била Скрипа. Должно быть, там за норкой опасно, раз мама-стрижиха так волнуется. Конечно, откуда Скрипу было знать, сколько врагов у маленьких проворных стрижей. Сидит на вершине березы страшный и быстрый сокол и подстерегает их. Кохком-прыком подходит к норкам клюватая ворона. Тихо ползет меж камней черная гадюка. Побольше подрос Скрип, догадываться стал об этом. И ему делалось жутко, когда там за норкой раздавалось пронзительное «тиу». Тогда мама-стрижиха бросала все, даже мошку или каплю воды, и тоже, крикнув грозное «тиу», мчалась из норки. И все стрижи с криком «тиу» высыпали из норок и набрасывались на врага. Пусть этот враг хоть сокол, хоть коршун, хоть кто, пусть он хоть в 100 раз больше стрижей, они все равно не боялись его. Дружно налетали стрижи, все как один. Коршун и ворона скорей убирались в лес, а гадюка пряталась под камень и со страху шипела. Однажды мама-стрижиха вылетела на битву с врагом, разбойником Соколом.